Уже даже гранат не было, чисто танки едут, а у нас чисто автомат Калашникова и пару магазинов, все уже. Уже не было. Даже уже ребята делали э, сами коктейли от этих молотов, потому что не было чем даже подрывать танки. На нас по нашей рации вышли Деннери, сказали, выходите, потому что вам уже идти здесь некуда. Они выстраивались в коридор, коридор этот, его надо было пробежать, и там ремни скручивали, и дубинки там и все. Под моего зампотеха вообще сломали дубинку, так прилетела ему. Просто ПР сломался. Мне сказали, это с вами еще нормально тут обращаются. Я говорю, дотечка, привет, зайка. А в самого аж ком такой, аж чуть не заплакал сидел. Ну как, ну началась бомбежка с авиацией, она не прекращалась. Люди были все, конечно, перепуганы разрушенные дома, улицы пожара много люди прятались вечно по подвалам по каким-то бункерам у нас на же приходили мы у себя тоже людей прятали Ну в городе уже это стало как не знаю отдельная планета и в которой уже своя жизнь уже те люди которые находятся там за 100 километров где-то в район запорожья так. Херсона там еще тогда, то они не понимали, что там происходит. Потому что все, что уже творится внутри, только знают и чувствуют, понимают люди, которые были только там. Кто не был, и они ну, просто им даже рассказываешь, они не понимают об этом. По улице, когда идешь уже, там неделя прошла, тела лежат людей, они не похоронены. Так вот взрыв каких-то или от градов, там, или от авиации посекло где-то, убило людей, то они так лежат возле подъезда, и никто их не убирает. Он мне ночью потом позвонил, и я вот слышала его голос, и это был голос не испуганного человека, а человека, который осознал какую-то неизбежность. Самые первые это были э, денеры, потому что они их запускали самых первых, э, как мясо. Наша начальная работать, и русские потом вы определяли эти огневые точки. И начинали туда сыпать и артиллерию, и авиацию, и танки, и все, что только можно. А потом уже сами шли. Тактика была у дэнеров с русскими, они... Выезжал танк, они проламливали так девятиэтажку, танк проезжал девятиэтажку, и потом шла пехота. Самое страшное — это была авиация, потому что ну к артиллерии уже были более, более привык, и при каждом заходе на, на круг самолет, который бомбил город, мы старались побыстрее, все, конечно, в подвалы, все, кто есть, всех тоже, по, ну, и по рации и так кричали, всем прятаться, потому что воздух уже. Они, если разносили, то разносили уже сразу этажку, пробивали ее насквозь, проезжали ее. Самолет тоже в основном пускал ракеты. Ну, а после ракет уже были ФАБы. 250, 500. Ну, сотки-то это вообще самые такие маленькие, безобидные. 8 часов там где-то они включали свою типа пропаганду по городу, что там сдавайтесь, э -э ну как во вторую мировую войну там, как немцы сыпали листовки, даже были листовки, и они говорили нам сдавайтесь, будьте жить там мирно, хорошо, там мы вас строить не будем, и потом с 8 часов уже это начиналось типа как, по-моему, гимн играл даже, вот эти все э произношения по радио, по этим хромофонам. И потом начиналась уже идти пехота. С восьми, так с 9 начинала пехота, уличные бои, до обеда где-то в два часа, до двух часов, в два часа обед, час тишина, все обедают, и потом с трех начинается опять, это катавасия вся, и до 6 где-то вечера, пока не стемнеет. Я служил в 36-й бригаде морской пехоты и находился в ротации в городе Мариуполь. Мы в 21 году заехали туда на ротацию, и 24 февраля уже мы встретились там, все прекрасно понимали, что что-то надвигается не очень хорошее. Нас он привез к моим родителям. Жена с Одесской области, я вообще с Николаева. Когда уже непосредственно началась война, да, мы уже с малой уехали в село. Там, в забитое село. И тогда годик, год и 9 месяцев. Я на самом деле думал, ну, дня 3-4 сейчас быстро и там все закончится. Но когда э, наши позиции стояли, на Павлополе, Водином и Широкином. Начали давить со всех фронтов, конечно. Полное окружение завода это было. Это 8 апреля, можно так сказать. Это, ну, так уже, начало апреля. И они пытались всякими дырами заходить на завод. И по рации вечно ребята докладывали, что там пытаются прорваться оттуда, оттуда. То танк заехал, то еще что-то. Ну, ребята конечно отбивали силы все и пытались держаться как можно дольше но сколько хватило боеприпасов Когда уже не было воды то уже ходили по заводу с э, парнями искали воду уже какие-то пожарные водоемы пожарные машины стали сливали воду потому что воды реально не было вообще уже даже гранат не было чисто танки едут а у нас чисто автомат калашникова и пару магазинов все уже. Уже не было. Даже уже ребята делали э, сами коктейли от этих потому что не было чем даже подрывать танки. Я знаю, что он до последнего стоял, до последнего пытался выйти, пытался не попасть в плен. Но его контузило, и я так понимаю, что он потерялся. Ну, знаете, я вам скажу, что некоторые моменты мы с ним не, не обсуждаем, потому что это тяжело ему. Было принято решение формировать колонну и прорвать линию обороны и выходить из города. Командиры это долго планировали, конечно. Мы три раза пытались выходить, но первый раз как чему-то получилось назначить, мы все назначили время выхода. За полчаса до этого разбомбили технику батальона морской пехоты. И я не знаю, кто, что, но почему-то именно в ту технику, которая была уже э, построена на выход колонны, она была вся развалена, заревшая. Хлопцы, вот так как в форме были, сказали, что все, теперь у нас ничего вообще нету. То на следующий день опять планировали выходить, уже сделали э, другой план. Получилось так, что э, в районе в, в дороги на Волноваху, там получилась немножко пробка с техники даже. И пока там раз, ну, недолго, конечно, времени было, пока разворачивались туда, а надо было рассредоточиться. Русские начали авиации туда насыпать, и минометом все. И при этом выходе уже погибло много людей. До вечера все дотянули, ночью опять выходить, решать опять выходить с завода, прорывать опять линию обороны, идти уже. Мы добрались до того, до моста этого, Снова. Там уже были спалены наши машины, уже все. Оттуда мы э, спешились уже и пошли уже пешком. Разделились на три группы. И мы пошли по железке там, в сторону дачи. Там уже потом началась перестрелка с э, деннерами. Э, напротив вот, тоже железная дорога. С, э, стояла, стояла с вагонами там, уголь, я не знаю, что там было. Мы залили там, потому что над головой практически трассировали, так и все. Начали кассетными уже минами крыть нас. Подождали немножко, а потом уже ушли, пока когда все затихло. И в ночь мы там дошли, там была трансформаторная подстанция. Мы зашли в нее переночевать. И до утра мы тогда стояли. Где-то часов 7-8 на нас по нашей рации вышли. Деннери сказали, выходите, потому что вам уже идти здесь некуда. Мы вышли, конечно, оттуда. Но они нам сказали, что ваших всех, кто остался на заводе, уже все плену, всех взяли в плен. Это было уже 13 число. и ну, Мы просто шли, я не понимал, куда мы идем и что с нами будет. И просто никто за нас не знает. 12 числа, когда их, грубо говоря, всех уже оттуда выводили, для меня было уже смотреть новости. Потому что в новостях этого не было. У нас была главная новость — Медведчук. Тогда Медведчука взяли. А то, что две, две тысячи, грубо говоря, человек, там, которые, жертвуя собой, прикрывали всю Украину, об этом не было ни слова. Когда нас с ДНР забрали э, типа такой фильтрационный пункт, это в Мариуполе, в Сартану, нас там было около в одном помещении где-то человек 500. Там мы побыли, спать даже не было. Там не было, столько было места, что не было даже спать, мы спали по очереди. Там по пару часов. Ну, там давали есть, что воды попить, туалет. А оттуда уже 15-го меня лично, ну там с группой людей, забрали на автобусе, отвезли в Еленовку. Я находился там неделю. И у меня одного были часы, я знал, сколько время, блин, число, и хлопцы приходили ко мне. «Тёма, скажи, сколько времени там?» Смог их спрятать. И при обыске мне их не нашли. Парень вышел с плену, он позвонил нам. И вот я с ним разговаривала. Он говорит, Та Тёма молодец, да, Тёма держится, та Тёма, типа, всех там поддерживает. а он там в таком боевом духе всех держит, типа, чтобы все там не сдавали, чтобы все там не... Да, они выстраивались в коридор, коридор этот. Его надо было пробежать. И там ремни скручивали, и э, дубинки там, и все. Под моего зампотеха вообще сломали дубинку, так прилетело ему. Просто ПР сломался. Вот. Мне сказали, это с вами еще нормально тут обращается. У него переломанная ключица по всему телу ожоги от шокера. Это страшно. Я бы хотела, чтобы те, кто это делал, такие же шамы были. Поменяли меня 26 апреля 23 -го года. Открываются двери, закидывают бумажки, говорят, пишите, вот образец, пишите такое. Но ну, я беру образец сразу, пацаны сразу давай что-то писать, я образец беру, сразу читаю. Говорю, пацаны, говорю, мы домой говорю, едем. Надели все мешок на голову, связали руки и повели в автозаке через черный вход. И нас обменяли, пересадили автобусы, зачитали списки и все. То, ну, до этого момента я сам еще, я видел что сам этот пункт пропуска, уже все. Я видел, что вот уже граница. Но я все равно, у меня 80% было уверенности, что я домой сейчас уже поеду. Но зная, как были, срывались обмены, по 100 человек возили, там 86 обменяли, 14 вернули назад. Или вообще всех сорвали, всех вернули назад. У меня все равно было еще напряжение такое что я думал, ну, ну не дай бог, этим 87-м там. Их обменяли, и это пустые такие глаза у всех, они, они ну, как бы здесь, но еще как не веря, знаете, что они здесь. Пока в автобусе сидел уже, прибежал капеллан, кто Иванников, я говорю я, вас тут джинка, дружина до телефона. Я думаю, как она меня уже тут нашла? И он говорит, а как ты нашла? Я говорю, важно. Я говорю, просто поговорить со мной. А он такой, «Санечка, привет!» Она такая, «Привет, папа, я тебя люблю!» Это первые слова, которые она ему сказала. Вот. Я говорю, «Дочечка, привет, зайка!» А в самого аж ком такой, я аж чуть не заплакал сидела. Когда э, папа приехал, он худой просто. И она из-за этого как-то так робко. А потом все, когда она его обняла, услышала его голос... Она его не отпускала. Она боялась его отпустить сутки. Она боялась, чтобы он отошел от нее. Чувствую себя хорошо, потому что рядом уже семья, и я возле них, возле дочери, возле жены. Я мечтаю о хорошем детстве своего ребенка. Я мечтаю, чтобы она не слышала тревог, не вспоминала этого. Я хочу, чтобы это все закончилось в том возрасте, в котором она это может забыть. Спасибо обществу, то сердца завстали, конечно, они очень большие молодцы. Все, кто там работает, все, кто занимается, помощь вот этой. Ахметов сам тоже помощью своей, что придумал, придумали, конечно, инициативу вот это сделать, проект этот такой. И плюс помощь его, которой он помогает еще гуманитаркой много очень людям. Я знаю и видел сам, которые в села и города привозят помощь Ахметова. Молодцы, конечно, спасибо большое всем. Сердце застали. Это, и, и, считайте, и помощь такая, допустим, электроники, те же витамины, это тоже необходимо. И по, А поездка – это вообще для меня был сюрприз. И те, которые… Семьи даже те же, которые сейчас я просто смотрю на их, не, они подходят вот к ребятам которые после плена они когда разговаривают и я вижу этих деток, этих жен, которые ну, в надежде услышать хоть что-то, может быть, какую-то хотя бы информацию от кого-то.